В маленьком поселке была баня без центрального водоснабжения. В помещении бани находилась прачечная, и вода от помывки и стирки стекала в низину. Со временем образовалось настоящее озерцо с мутной и грязной водой. Поселковая детвора плавала по озерцу на самодельных плотах. После сильного дождя озерцо разлилось и стало значительно глубже. Пятилетний Вася решил покататься на плоту самостоятельно, но его шест сломался. Вася упал в воду и стал тонуть, его искали больше 10 минут. После этого случая прорыли дренажную канаву, и вода стала уходить от бани в реку. На берегу озерца находился взрослый, который мог бы сразу броситься на помощь, но не сделал этого из-за боязни выпачкаться.